Это борьба добро пожаловать в вальхау я сказал вы едете со мной они сказали да я обратил внимание на их лица и увидел что эти ребята готовы к смерти это конец путина это конец российской федерации Я познакомился с Романом в 2015 году в Верхнем Торецком на позиции Олимп. Поспилкувались, и Потом ротация произошла. И мы обменялись контактами. Он мне позвонил, спросил, могу ли я проходить службу у вас. Я підійшов до Александра Сергеевича. На тот час он был комбатом. Попросив його, щоб цю людину ми взяли до себе. Він сказав речі на інтенсив, пусть себе проявить. Я йому дзвонив ромі, кажу, бери речі, приїжджай з Дніпра ко мене. І завтра, післязавтра, ти з рюкзаком йдеш на виход. Він мав відреагував, приїхав, збросив речі. Заходим, заходим. Левая дверь. Я захожу. Я захожу твой коридор. Я справа, ты прям. Переходи. Прошел в интенсив. Отсюда и началась наша большая дружба. Это человек, космос, человек природа с очень высоким уровнем интеллекта, который в совершенстве выводил английским и французским языком, а также был очень хорошим психологом. Когда мне было очень тяжело, он находил ко мне подходы, успокаивал меня. Много шутил, прикалывался, как говорится. Как бы, Варенье. Надо АГС заряжать. Давай посмотрим телек, потом Какой телек? Надо АГС зарядить. Он разряжен. Давай, на карематик. Малыш, ла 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 -ла в палатке спали, вышел, солнце встает, он мне надо принять силу природы, раздевается наголо и начинает валяться по России. Говорит, я беру силу. И он так это серьезно делает. Очень сильный, смелый был, открытый, неповторимый человек. Страх в Летит самолет, он хватает стингер и кричит, где он, где он, где он. Идет на линию ЗИТ меня, в контакт лезет. А что, сидеть будем? Надо, надо идти, надо смотреть, выявлять, взрывать, надо уничтожать. Надо. Не маякуй так сильно на высоте. Приготовилась. Выстрел! За мной, пошел. Закончили работу. Сгибели у его 9 марта умерла часть меня. Я туда не мог спать, и все эти дни я уходил в простракцию, я не мог поверить, я не слышал людей. Во сне он мне снился. И я видел это место, где я с ним разговаривал. И спрашивал, как так, что произошло. На что он мне отвечал, жизнь это борьба, добро пожаловать в Альхау. Мне просто надо было найти хоть что-то от Ромы, потому что я же тоже мертвый человек, я не жил. Только с побратымами я узнал о том, что начинается работа по изюму, я собрал свои, своих ребят со своей роты – это Шок, Акула и Батя. Я сказал, вы едете со мной? Они сказали, да. Я говорю, эта дорога может быть последней, потому что сейчас там тяжелая обстановка. А, они подумали две секунды и приняли решение ехать. Проехав с Краматорска в Изюм, доезжая до того места, где находился Рома, нам по мы кричали, что тут не можно ехать, и у нас были уже пробитые колеса. Я сказал, вы со мной или нет? Они молча ответили да. Я обратил внимание на их лица и увидел, что эти ребята готовы к смерти. Проехав туда, давшие координаты мне Ребята, которые с ним находились там, они оказались неверны. Вспомнил сон свой, сформировав картину, где вход, где примерно во сне Рома со мной разговаривал. Я пошел туда, снял себе себя броню и каску и стал. Я говорю, он где-то должен был здесь быть. И я понял, что я стою на нем. И я говорю, вот он же, вот он, он есть, Рома наш. И мы начали его раскапывать. Мы его аккуратно раскопали. На нем было его штатное оружие, Фор-14, фонарик, нож, документы, офицерское посвящение, карточки, все было при нем, мобильное устройство. Мы его выкопали, засунули в машины на пробитых колесах, выехали под обстрелами. Вывезли его, привезли в Краматорск, сфотографировал и отправил фотографию бригадному генералу, герою Украины, великому моему кумиру Редуту Александру Сергеевичу сказал, Рома дома, воин вернулся на щите. Рома вернулся на щите. следующий сентябрь выйдем на 91 год границ. Противник не понимает одного, что у нас нет выбора, мы его уничтожим. Даже локальные ядерные удары тактически, они его не спасут. Один миллион украинцев встал на защиту. Встанет за одним еще два. Это конец Путина, это конец Российской Федерации.